Ну, наложил отпечаток, потому что э, несколько инвесторов, которые должны были закрыть город, еще весной <coughs> отложили ну, свои, свои, свои действия, планы, да, ну. да, свои планы. А потом где-то по, потом, потом, потом свои понимаете, задаете, задаете такие вопросы. Э, ну, вы знаете, может, там и на 30 тысяч какие-то то или на ну, 500 тысяч. Нет, ну, есть инвестор, который ослает район, в районе, он хочет застроить где-то в районе 30-35 тысяч метров квадратных. Инвестор, который собирается зайти, была приостановлена программа на сегодня. Практически ведутся проект на пошукове работы, и инвестор обратно все-таки планирует, наш пилотный проект. Все-таки, наверное, немножко, судя по разговорам, даже тот же самый позитивный переход, немножко беспокоит политическая ситуация и международная ситуация, которая если к Чернигову, это границы. И на старах, которые иногородние, этих немножко... Ну, украинские, которые... Я имею в виду иногородние, потому что иностранных инвестиций как-то А наших местных, ну, я слышу больше таких разговоров, что жизнь одним из, кто, ну, идет, и все равно строить нужно. И... Поэтому... На, на валу там это гостель такой.